5 августа 2018 года. Время 16 часов. Температура плюс 17 градусов. Ветерок умеренный. Вот при пониженной температуре раньше вылетали при 20 градусах, а сейчас уже работают при 17 градусах и 16 градусах. И при ветре, наверное, чувствуют, что последние дни сбора меда, поэтому и летают пониже на 3 градуса. 16-17 градусов с ветром, а они летят на медосбор. Чувствуют насекомое, что конец медосбора. Вот такая зарисовка получается.